أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Книга Канзуль Гирфан Мухаммад Асхат Аль-Ирбили, где собраны 1001 хадис из разных знаменитых источников, из Сахих, Бухари, Муслим, Джамиль Сагир, Джамиль Кабир Суюти, Гасхалани, таких знаменитых, как Мунави и Даракутни, и других знаменитых источников хадисов, рассказывающих о самом пророке Мухаммада, саллаллаху алейхи, о его близких, о его хуляфае рашидин, о его сахабах, о его семье Али Мухаммад. Потому что Мухаммад, саллаллаху алейхи, нам очень близок, особенно в сегодняшнее время, время смуты, время невежества. Перед судным днем мы переживаем очень трудные времена, и очень много смуты. Очень много появилось таких людей, которые хотят представить самого Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, отдельно от откровения Всевышнего Аллаха, от Корана и его слова, его святые высказывания. Святые, мы говорим, потому что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, создан из божественного света, нура Аллаха. И Аллах Субхану ва Тааля в Коране говорит, что «Вама янтику анил хава». Он никогда ни одно слово не говорил от себя. «Иннаху вахиюн юха». Все то, что он говорит, все это вахи, все это откровение. Некоторые говорят, что откровение – это только аяты Корана. Но Аллах Субхану ва Тааля говорит, что он все то, что он говорил, все ему внушалось. Может, откровение, то, что калям, шариф, благословенный Коран – это, да, аяты, это указывалось и собиралось как книга, как Коран. «Иннаху Кур'анум ва зикрум мубин». Но все его высказывания, его хадисы, независимо, сахих они или зариф, хасан или какой другой, это все матни, то есть его слова, это слова пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Кроме тех хадисов, которые маузух, которые придуманы некоторыми нехорошими людьми. И по этому поводу Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, высказывался: если кто-то говорит то, что я не сказал, и говорит, что это высказывание пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, или если он говорит, что это аят Корана, а этого в Коране нету, то пусть он готовит себе седалище, то есть сидение, место обитания в огне гиены. На сегодняшний день всем нам знакомо маузух хадис. То есть это собранный в единый сборник, и Мулла Аль-Кари, знаменитый ученый ханафитского мазхаба, тоже собрал эти маузух хадисы, выдуманные хадисы в один свой избранный труд, и это всем известный. Но есть такие понятия, как сахих или зариф, или хасан. В данном случае мы говорим, что матн – это высказывание пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, его сахих, его достоверность, как сейчас принято говорить на русском языке, хотя это неправильное высказывание, достоверный, недостоверный. Нет, слабый или сильный. Сахих – это сильный, зариф – это слабый. В чем слабость или сильность хадиса? А в том, кто его передавал. Некоторые упущения были у тех людей, которые передавали эти хадисы. В виде того, что они могли забыть, могли пошутить. И тех людей, которые шутили в миру, которые высказывались шутками, разговаривали шутками, или же забывали некоторые свои вещи, их считали, что зариф. То, что сегодня, то, что мы с вами читаем в этой книге Канзуль Гирфан, собранные хадисы, они говорят о том, что как нужно относиться к самому пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, к его семье Али Мухаммад, Ахли Бейти, и к его сахабам. Глава 22. باب ما جاء في تعظيم الأصحاب والأسحار وكف اللسان في حقهم.
То есть глава о том, что говорит пророк Мухаммад ﷺ про своих сподвижников и про свою семью, и глава о том, что как нужно удерживать свои языки от того, чтобы их не оскорбить. То есть ни в коем случае, здесь говорится, что ни в коем случае нельзя оскорблять того или иного сахабу, или того или иного родственника пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. دعوا لي أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفقتم مثل أحد ذهبا ما بلغتم غملهم. Оставьте моих сподвижников мне, говорит Мухаммад ﷺ. То есть не трогайте их, это мои сподвижники. Оставьте, не трогайте. Клянусь Аллахом, что если вы даже будете расходовать на пути Аллаха золото или там серебра, на пути там для бедных и для этих мискинов золото и серебра, величиной даже с гору Ухуд, вы никогда не достигнете того состояния, на котором были сахабы. Мухаммад ﷺ говорит. Из-за этого мы говорим, повторяя, в Торе Мухаммаду ﷺ говорим, что ни в коем случае нельзя говорить, что тот или иной человек достиг уровня сахабов, как некоторые говорят сегодня, что мы следуем за пророком и за сахабами, мы следуем за ним, мы точно такие же, как они. Сахабы, табирины и атбарат табирины – это три поколения, про которых Мухаммад ﷺ высказался, что это золотой век, что это салафи, как мы говорим. Если кто-то говорит, что я салафит, следую салафам, вот этим трем поколениям, то он должен придерживаться всех трех поколений. Абу Ханифа – салаф, имам Шафири – салаф, Ахмад ибн Ханбаль – салаф. Если кто-то говорит, что я салафит, и отрицает мазхабы, он, значит, врет. Сахабы. Уровень сахабов. Каким бы ни были на высоком уровне Абу Ханифа, Шафири или другие, они не смогут дойти до уровня сахабов. На каком бы уровне не были сегодняшние так называемые ученые в кавычках, они не смогут достичь уровня сахабов. Сахабы грелись около божественного света самого пророка Мухаммада, саллаллаху. Аллах субхану ва тааля создал пророка Мухаммада, саллаллаху, как объясняет сам Мухаммад, саллаллаху, что изначально я был создан из нура, из божественного света. Из-за этого, говорит Мухаммад, саллаллаху, что вы никогда не достигнете. Сколько бы вы ни тратили на пути Аллаха, сколько бы вы не воспитывали, сколько бы не давали милостиню, не воспитывали вот этих бедняков, нищих, попрошаек. دعوا لي أصحابي وأصهاري فمن أذاني في أصحابي وأصهاري أذاه الله تعالى يوم القيامة. Оставьте мне моих сахабов и мою семью. Не надо трогать ни семью пророка Мухаммада, саллаллаху, ни сахабов. Потому что по фикху ханафитского мазхаба, если кто-то плохо высказывается против сахабов, против хотя бы одного из сахабов, сподвижников пророка, он становится кафром, он становится неверующим. Хотя сегодня мы говорим, что кафр, и некоторые сейчас переворачивают, что кафр – это обязательно там, они говорят кафр, и нужно обязательно убивать или что-то, или что-то. Нет, неверующий, отрицающий. Как говорит Аллах субхану ва тааля Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, «Иннака надирун ва баширун». Ты, о пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ты передай ему, увещевай его, пугай огнем ада. А если он не послушается тебя, пусть он ходит так, как ему нравится. Потом, к нам, его возвращение, мы будем судить его. А то некоторые думают, что если человек отошел от религии, и нужно что-то его сделать сегодня. Нет, Аллах субхану ва тааля Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, что это не твое дело, это уже мое дело. Некоторые, переворачивая наши слова, сегодня высказывая не то, что когда мы высказываем формулировку кафр, говоря, что это неверующий, что это отошедший от ислама,
Они начинают говорить, что вот он призвал что-то с ним сделать. Никто не призывает. Даже Аллах предупредил Мухаммада, саллиллаху. Это не твое дело, это дело Аллаха. Но предупреждаем, что если кто-то говорит против сахабов или против семьи пророка Мухаммада, саллиллаху, как в этом хадисе, «Даули асхаби ва асхари», оставьте мне мою семью и моих сахабов, сподвижников. «Фаман адани фи асхаби», и кто, если кто-то обидел меня ва асхари, тронув, то есть выговаривая или высказываясь нехорошо по отношению к моим сахабам и к моей семье, «Адаху Аллаху та'аля яум аль-киямати», Аллах субхану ва тааля в судный день тоже обидит этого человека. То есть он не примет его деяний. Об этом говорит Аллах субхану ва тааля в Коране, и Мухаммад саллиллаху алейхи вторит. Об этом мы говорим, что если человек стал неверующим, он отошел от ислама. Пусть он делает, что хочет, но пусть он знает, пусть он всегда хранит в своем уме, что в своем разуме, в своих мыслях, что он должен будет ответить перед Аллахом в судный день. Здесь говорит «Адаху Аллах та'аля яум аль-киямати». Саиду шухадаи Хамзату бну Абдиль-Муталиб, настоящий шахид, господин шахидов, святомучеников, павший в бою, защищая пророка Мухаммада саллиллаху алейхи и мусульман, и простых людей, жителей Медины, это Хамза ибн Абдуль-Муталиб, то есть дядя пророка Мухаммада саллиллаху алейхи. Саиду шухада и Джафар ибн Аби Талиб, второй же хадис идет, второй господин святомучеников, то есть это они будут в судный день и в раю, поднимут знамя, и под этим знаменем, знамя святомученика, под этим знаменем соберутся все те, которые пали, защищая свою родину, или пали от рук злодеев, как сегодня вот недавно случилось, когда в мечеть ворвался какой-то психически ненормальный человек, сумасшедший, с какими-то политическими взглядами, и расстрелял мирно молящихся людей. Более 50 человек ушли из этого мира, они стали шахидами. То есть они были на пути Аллаха. Они пали от рук злодея, от руки преступника. «Ла'ана Аллаху ман сабба асхаби». Мухаммад саллиллаху говорит, Аллах та'аля проклял, если кто-то ругает, нехорошо отзывается о моих сподвижниках. Это в Сахих Бухари, в Сахих Муслим. «Ман сабба асхаби фа'алейхи ла'натуллахи валь малаикати ван наси аджмаин». Мухаммад саллиллаху говорит, если кто-то нехорошо высказался по отношению к одному из моих сподвижников, а их мы знаем, по некоторым сведениям, где в одно время собрались 114 тысяч, в одно время и по другим источникам 140 тысяч сахабов был пророку Мухаммаду саллиллаху, если все вместе, то если хотя бы одного из них тронуть и оскорбить уже вплоть до судного дня, это не в то время, а это уже сейчас. Если и сейчас мы начнем оскорблять и начнем их тревожить, асхаби каль-нуджум, они как звезды, говорит Мухаммад саллиллаху. Следуйте за любой звездой, и она станет для вас путеводной. Это говорит для табиринов, не для нас сегодня. Для табуру табиринов. И мы же следуем за теми, за табиринами, за табуру табиринами, которые последовали за этой путеводной звездой, за сахабами. Это ахль-сунна валь-джамаат. И мы не ошибемся, и мы не заблудимся. И Аллах приведет нас к своему удовольствию, иншаллах та'аля. Если же кто нехорошо высказался по отношению к одному из моих сахабов, говорит Мухаммад саллиллаху алейхи, фа'алейхи ла'натуллахи, ему проклятие Аллаха, валь малаикати ван наси аджмаин, и проклятие всех ангелов, и проклятие всех людей, которые проклинают. Очень спорный человек сегодня, на сегодняшний день, очень его по-разному о нем высказываются, но как высказывался об этом сподвижнике Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, это Муавия ибн Абу Суфьян,
Что говорит Мухаммад саллиллаху алейхи ва саллям? Муавия ибн Аби Суфьяна аджваду уммати. Аллахумма дж'альху хадиян махдиян. Муавия ибн Абу Суфьян самый щедрейший из моей уммы, самый щедрейший и самый из мягких сахабов. О Аллах, Аллахумма дж'альху хадиян махдиян. Аллахумма, сделай его, оставь его на прямом пути до конца его жизни. Аллахумма аллим Муавият аль-хисаба валь-китаба вакихи аль-азаба. О Аллах, научи Муавию, говорит Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, когда он был еще служил, когда он ходил около пророка Мухаммада, был его секретарем и записывал, был одним из его секретарей и записывал все высказывания пророка, и плюс к этому записывал все аяты, которые не спосылались откровением. И Аллах Субхану ва Тааля говорит Мухаммаду, сделай его обладателем хороших знаний. Он молил за Муавию. И сделай, и убереги его от несчастья и от позора, и убереги от наказания. То есть Мухаммад саллаллаху высказывается о своих сподвижниках, сахабах так тепло и говорит, что если кто-то заденет их, это мои сахабы, мои сподвижники, и если кто-то их заденет, то знайте, вы прокляты до судного дня, в судный день будете ввергнуты в огонь, в зло огня гиены, джаханнам. Что же нам остается делать? Самирна ва атагна. Самирна ва атагна. Гуфранака раббана ва илайка аль-масир. Услышали твое высказывание, о Аллах, и посланник Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, потому что Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Ман юти'и ар-расуль факад атага Аллах», кто подчиняется, кто воспринимает все высказывания пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям, он не что иное, как подчинился мне. Из-за этого мы говорим: «Самирна ва атагна», слушаем и повинуемся, потому что Коран тоже пришел к сахабам через ихние уши посредством голоса и слов, выходящих из благословенного рта пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Если кто-то говорит, что Коран и пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, и сахабы – это три отдельных субстанции, да, внешне, но в смысловой Аллах Субхану ва Тааля не спосылает Коран как через передатчик тем людям, которые считаются сподвижниками. И ни в коем случае нельзя их трогать. Особенно сегодня очень много говорят про Муавию ибн Абу Суфьян. Дескать, он был такой, дескать, он вышел против, не выходил против. Это не наше дело. Наше дело что? Самирна ва атагна. Мы услышали, что сказал пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и повинуемся. Гуфранака раббана, прости нас, Аллахумма, ва илайка аль-масир. Все наши деяния возвратятся к Тебе, о Аллах. Все наши деяния возвратятся к Тебе, о Аллах. Раббана, атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната ва кина азабан нар. Аллаху акбар.